Свой первый рассказ известный коми-писатель Владимир Иванович Безносиков написал в 1953 году. Из этого рассказа, как из золотого зернышка, выросло все его последующее творчество. Его первая небольшая книжка «Дружба Йылыш Виштес. Рассказы о дружбе» была опубликована в 1961 году. Коми-книжным издательством было выпущено 10 сборников повестей и рассказов. Среди них повесть «Вилиш вырью. Шалая речка». В его произведениях даны картины сельской жизни. Он стремился запечатлеть деревенский быт во всех мелочах, правдиво и точно воссоздавать характеры. Его главные герои — это труженики села. На встречах с читателями Владимир Иванович признавался, что своих героев он берет из числа жителей села. Одна из первых работ Владимира Ивановича — это очерк «Кылыччес. Сплавщики». Очерк получился добротным, а позднее лег в основу его повести «Вилиш вырью. Шалая речка». Всего в повести действует 14 героев. Их описание и характер полностью соответствуют тому, какими они были в жизни. Сегодня мы познакомимся с жительницей села Иб Муравьевой Ариадной Григорьевной. Здравствуйте, Ариадна Григорьевна. Мы с вами находимся возле памятного уголка, посвященного Безносикову Владимиру Ивановичу, чье имя носит наша библиотека. Я бы хотела у вас спросить, я знаю, что вы являетесь прототипом одной из повести Владимира Ивановича «Шалая речка». Вот я хотела бы узнать, как получилось, что именно с вас писали персонажа, героя, да, и, может быть, вы расскажете немножко о Безносикове Владимире Ивановиче, вы же с ним были лично знакомы. Да, конечно. Значит, в этой книге Владимир Иванович меня назвал Ритой, а мужа своего Ардальоном. Но, конечно, Ардальон совсем был противоположный человек моему мужу. Такой был, в общем, он такой балагур, куда надо и не надо, такие слова вставлял. Но с мужем, конечно, не сравнить, но он же менял характеры у всех участников. Я очень довольна с Владимиром Ивановичем, что все-таки он нашел нас как героев в этой повести. А эти все сплавщики давным-давно уже ушли на тот свет. Одна осталась из этой повести жива, пока жива. Но я уже тоже под 90 лет. Нам важно помнить и знать, герои живут рядом с нами, среди нас. Надо жить.